Gracias, папа. Sí, por favor. Сейчас мы тебе дадим. Второй день наших приключений. На автовокзале том же самом купили билеты уже на бразильскую сторону. И сейчас едем туда. Остановились на пограничный контроль. Как-никак другое государство. Здесь мы переходим границу. Сейчас вот мост, вот. Началась Бразилия. А, вот, да, мост желтый, зеленый, бразильский цвета. Это Бразилия. Все верно, это Бразилия. Доехали до бразильской стороны. Вера тут уже резвится на лужайке. Будем разбираться, что тут да как. Покупаем билеты для бразильского парка. 91 реал получается. Так, билеты мы взяли. Багаж положили свой, один чемоданчик. Сейчас в первую очередь пойдем в парк птиц. Сейчас покупаем билеты для парков птиц. Стоит 80 реалов. Ну, примерно 16 тысяч песо получается. Да, важная информация. Билеты на водопады и билеты на парк птиц оплачиваются отдельно. Да. Ну, это важная информация. Просто у нас налички уже не оставалось реалов. Нам пришлось Надеемся, на аргентинской картой будущее платить. будет полезно тем, кто сюда захочет прийти. В общем, можно оплатить картой, аргентинской тоже, но спишутся ли какие-то дополнительные налоги за это, узнаем попозже. Итак, начинаем с удивительного парка птиц. Это самый большой парк птиц в Южной Америке. Расположен этот заповедник рядом с входом в национальный парк Игуасу и занимает территорию более 16 гектаров. Здесь обитает около 150 видов птиц, включая редких и находящихся под угрозой исчезновения. Основан он был в 1994 году. В парке созданы просторные вольеры, которые максимально повторяют естественную среду обитания. Здесь можно увидеть экзотических попугаев, туканов, колибри и фламинго, пройтись по тропическим лесам и даже зайти в некоторые вольеры, чтобы увидеть птиц совсем близко. Но парк предлагает не только встречу с птицами. Здесь можно увидеть разнообразных рептилий, включая кайманов, черепах и змей, а также насладиться красотой экзотических бабочек, которые порхают в специально созданных садах. Особое внимание здесь уделяется птицам, которые пострадали от браконьеров или потери среды обитания. В парке их лечат, ухаживают за ними и помогают восстановиться, чтобы вернуть в природу. Парк птиц – это не только туристическое место, но и важный центр сохранения дикой природы.
Здесь проводят исследования, участвуют в международных программах по разведению редких видов и обучают посетителей важности сохранения природы. Сразу при входе нас встречают вот такие птички. Они в вольере. Особенно вот эти вот такие ярко, не знаю, красно-оранжевый, в общем, такой очень яркий цвет у них. Вот они еще сидят на дереве. Вон там спрятался тукан, правда, его не видно, наверное. Вот он тут прыгает. Тукан, вот Ира. Опа. Кто-то ест тебя. А, вот, Ира увидела, я даже не могла найти. О, вот еще, вот еще. О, muchos pescados. ¿Sí? А, это фламинго. Розовое фламинго. Какой красивый цвет. Они как будто танцуют, смотри. Вот это, вот это. Да-да-да. Под музыку двигается. Вот такая интересная птичка. Между вольерами вот такие бывают буферные зоны. Туда запускают какое-то количество людей, потом ты переходишь уже в другой вольер. А я даже не увидела сначала вот этих вот первых крокодилов, смотри-ка. Так, а тут у нас вот такие крокодилы на чили отдыхают и компания черепах еще. А вот наконец и попугаи, мои любимые друзья. Так, где-то здесь гарпия должна быть. Сейчас попробуем найти ее.
сейчас снимем. А, вот здесь вот Гарпия нашли ее, кажется. Конечно, не так хорошо видно ее тут. Да? Кажется, мы доходим до места, где живут попугаи. Caramba! Aham, falei, ele adorou. Tomou metade. Adorou. Ele é churrasco. Aqui, ó, comendo aqui, ó. Geladinho. Olha quantas aqui. Ah, não pode Ah, não posso soprar aqui. Так как чувствуешь, да? Да, держит в лапке и ест. Мое. Что за красавчик? Попугай моя сладость. Это вроде ара, но какой-то маленький. Может, еще птенчик. О-о! Такое буйство красок. Синий амор. О, как кричат. Попугайчики, а, Ера? Синий амор. О, такой кондиционер. Так классно сейчас. Просто такой жарок. Идем, Ера, vamos. Rápida, Ира. А вот и туканы, красавчики. Конечно, они далеко сидят, их так не видно хорошо. Айо? Gracias, papá. Nada, nada. Por favor. Здесь должны быть. Ара! О! Ого! Так, пойдемте посмотрим. Ера, а вот и ара. Да, это большие попугаи. Смотри, какие они большие. Ничего себе. Но это не ара. Мы их видели, тоже красавчики. У ара там наверху.
сидят себе. Какие же они большие. Просто нереально. Наверное, как индейки. Там, наверное, тоже сидят, но это сложно. Не видно нормально. Sí. Такие бабочки тут интересные. Рыбки плавают. Вот еще очень такой интересный вольер с бабочками. Тут много, они везде летают. Очень круто. А здесь должно быть колибри. Да, вот указатели такие есть. Конечно, так трудно их заснять. Они очень быстро летают, на одном месте не сидят. Вот люди пытаются, но очень сложно. Как правило, ракурс неудачный все время получается. И напоследок попугаи Жако. Такие серые и с красным хвостиком. И самые умные попугаи в мире считаются. Смотрите, какие красавчики. Ну что, мы выходим из парка птиц. Интересно, очень красиво, познавательно, занимательно. Теперь мы снова идем к водопадам, уже на бразильской стороне.
Здесь вот на таком яростном автобусе можно доехать до водопадов. Мы приехали, там, кстати, две остановки, ну, на самом деле несколько остановок, на предпоследней большинство выходят, но нас предупредили, что там будут лестницы, поэтому мы вышли именно на последней. Сегодня погода хорошая, солнце прямо уже печет. Сейчас пойдем разберемся. Вот такие виды на водопады Игуасу со стороны Бразилии. Сейчас еще вверх поднимемся и посмотрим, как там еще. Да, еще, кстати, вниз можно спуститься. Там брызги нас опять намочат, но мы уже привыкли. Вот мы спустились с лифта, и вот такой водопад тут прям. Можно еще ниже спуститься. А вот там еще точка есть. Постараемся туда тоже добраться. Спускаемся ниже.
С бразильской стороны маршрут такой короткий достаточно. Вот это прогулочная часть, так скажем, мостик этот, нижний уровень. Вот там можно подняться чуть повыше, средний уровень, и наверху башня, верхний уровень. В общем, таких похождений долгих, как со стороны Аргентины, здесь нет. Здесь, конечно, такие красивые пейзажные виды, но повторимся еще раз, если прям вы хотите почувствовать энергетику водопадов, то с аргентинской стороны это ощущается намного сильнее. Ты там как будто с природой намного ближе. Но виды здесь красивые, здесь ничего не скажешь. Ну вот есть небольшая часть, еще отсюда можно пойти. Вон там вот тоже посмотреть. Здесь вот, где лестницы. Мы оттуда не шли, потому что с коляской. Ну, немножечко побольше получается маршрутик. Вот такой вид с верхнего уровня. Вот весь этот маршрут мы с вами прошли. Это был нижний уровень, спустились мы туда. Вот мы по всему этому мостику прошли. Вот до самого края. Там нас немножко забрызгало капельками. Но это так, детский сад. Вот вчера мы промокли основательно. Сегодня даже не почувствовали. Ну, промокли мы вчера от ливня, поэтому если и брать дождевик, то, наверное, от дождя. От дождя, да. От водопадов, наоборот, хочется прочувствовать. Да. Это энергию этой воды впитать в себя. Да. Нет, конечно, водопады Игуасу — это вообще очень мощное, впечатляющее зрелище. Мы в полнейшем восторге. Си, бабусь, мама, это звездой. Авион, си. Мама.
Мы уже летим обратно в Буэнос-Айрес, а в голове еще свежи впечатления от водопадов Игуасу. Масштабы, мощь воды и потрясающие виды – это действительно незабываемое место. И, безусловно, бразильская сторона водопадов по-своему прекрасна, ведь она открывает такие невероятные панорамные виды на аргентинскую сторону водопадов. Нам, как новоиспеченным аргентинцам, безусловно, это приятно лицезреть. Но это все, конечно, шутки, ведь водопады Игуасу – это действительно настоящее природное чудо, света и всемирное достояние. Надеемся, вам было интересно путешествовать с нами. Поддержите видео лайком, подписывайтесь на канал и пишите в комментариях, что вас больше всего удивило. До встречи в новых выпусках. Адьос!